Всем привет! Это канал Море Позитива. Я снова с вами, Дарина Шапошникова. У меня есть твой второй канал. Это мой левый канал. Ой, извините, это было случайно. Мой левый канал в гостях у Дарины Сачен. Я часто там делаю трансляции видео. Может, сегодня сделаю видосик. Короче, это потом. Сегодня у нас тема школьные будни. 22-й школе. Ну что, 22-я школа, жди меня. Так, расписание по 22-й школе. Завтра 5 уроков. Для некоторых, кто не попадет на дополнительное занятие, 4. Пятница. Уроки на пятницу я вам не могу сказать. Я вам могу показать только учебники. Это я вам покажу в конце видео. Ну что ж, а теперь тема на наших любимых учителей. Учителя бывают разные. Смешные. Или же грубые. Это потом. Сейчас начнется тема про школу, потому что я перешла во 2 класс. И пишите в комментариях, какой класс вы перешли. А теперь я поставлю камеру, и мы с вами опять включимся. Я поставила камеру. Все, посмотрите на вот это. Ребята, видно, да? Нормально я поставила камеру. Ну что ж, дальше. Теперь я могу вам рассказать про наших учителей. Про мою учительницу. Кто не знает, как ее зовут? 2 В, 2 этаж, школа номер 22. Наталья Васильевна Худякова. Это нормально. В некоторых случаях злой учитель. Не обращайте внимания на то, что вы занижаются ваши оценки. Это может быть случайно, потому что до 2 класса уже начинаются оценки. 1 класса я вам не могу показать, но я вам могу только сейчас показать. Я не покажу. Извините за фон. Под фон я снимала в своей комнате. У меня ладно, на это не обращайте внимания. Вы смотрите на меня. Да. Это еще раз сказала. Ладно. Ну что ж, третья тема, это больная тема туалет или коридор. Ну что ж, давайте начнем сейчас коридор. Ну что ж, начинаем. Тема коридор. Коридор это такая больная тема, потому что по ней все бегают, все куда-то пропадают, все убегают домой. Учителей все унижают, это все унижает просто учителей всех. Особенно с нашего класса, у нас тупой класс. Бегают в туалеты, пофоткаться, поделать что-то. Не знаю, что делать, но не знаю. Не знаю я, что делать. Они бегают играть туда или что-то еще делать. Ужасной пакости. А сейчас больная тема туалет. Тема туалет. Давайте начинаем. Тема туалет. Сейчас повторяю. Так, туалет. У нас, короче, были отдельные туалеты в нашей школе, возле всех наших 4 классов.
АБВ. Ой, извините, я подвигусь сейчас. Ну что ж, теперь еще одна больная тема. Ну, теперь за туалеты. Там есть два туалета. Одна девочка типа держит туалет, чтобы никто не заходил, а две сидят и делают там свои делашки. Причем здесь, вот я бы сейчас врезала позу Тильки, чтобы она сделала позорова, но мы тельняшки. Кто смотрит такой канал, лайки, пишите в комментариях. А теперь я вам расскажу чуть-чуть о туалетах. Не надо сидеть там в позе орла. Вот просто вот раздевайтесь, садитесь в этот туалет и писюнейте. Там есть специальные крышки. Но там никаких вот этих штук нету. Ну что, всем